Меня уже снимали такого задумчивого. Наверное, не было. Там где-то поляне. Адские велосипедисты. Из преисподней. Там идут и сыпали. Леса. Полудух. У нас, по-моему, слушай. Они копки. Бля, вообще заебись, блядь. В следующем году по-любому буду на этой теме. Тоже с видео, на камерой, нахуй, летит. Что-нибудь еще тут это, блядь, сказануть, нахуй. Нормально такое, да?